Если у вас нет кондиционера, но вам жарко, купите вот такой огромный вентилятор. Если вы хотите сделать очень быстро охладить помещение, включите на 3-ю скорость, и будет вам счастье. Вентилятор очень легкий, его может поднять даже человек большого возраста. Он реально помогает вам избавиться от жары. И даже на 1-й скорости он работает достаточно тихо, что можно даже спать. Плюс его можно регулировать по наклону. Вы можете сделать, хоть вертикально его поставить.